Всем привет! Я тут проводил эксперимент небольшой. Брал клеевой пистолет, пробовал вот эту вот штуку засунуть, чтобы вот туда так вот не дребезжало, грубо говоря. Здесь это у меня усилен язычок, чтобы его не сломало. Вот тут вот сейчас покажу. Знакомый вам стук? Но это не только эта штука создает данный стук. И вы, кстати, можете сами попробовать, даже вот буквально салфетку вот сюда засунуть и закрыть, чтобы вот это оно все прилегало. Это силиконовый герметик автомобильный. Я взял вот такую штуку. Это у нас наклейка на стулья. Они бывают круглые. Бывает вот такая под любую мебель. То есть на стол, чтобы она не царапала ламинат. Она самоклеющаяся. Подвеску. Сюда прокладывал шайбы. Он тоже. Некоторые сюда ставят какие-то железные, дюралевые шайбы. Ну, я так лайтово поступил на самом деле. И раньше я вот сюда также пистолетом загонял термоклей. Но термоклей у нас не... Он, короче говоря, не гнется. А вот этот позволяет, ну, как бы играть немножко. Ну, попробуем сейчас заменить вот эту, поставить новую. Потому что, видите, она уже стерлась вот тут. Вот тут, кстати, нужно делать чуть побольше наплывы, то есть даже отрезать какой-то дополнительный кусочек, чтобы оно поджимало вот эту штуку. Ну или можно заказать бабочку с Алиэкспресс, либо у Барых. Ну, сейчас обезжирю и попробую что-то сделать. Когда мы выкрутим вот этот болт, кстати, вот эту штуку тоже продают. Язычок вот так вот складывается, и у нас есть возможность сюда вот намазать герметика, чтобы когда он открылся, хотя он у меня чуть-чуть на самом деле выгнулся, судя по геометрии, здесь у нас образовалась такая прослойка, которая будет препятствовать вот этому. Так, ну что я сделал? Я герметика намазал туда, в эту штуку, то есть в одну сторону, в другую. Сейчас покажу. Вот с этой стороны тоже чуть-чуть там промазал. Ну, просто чтобы вот этот язычок не терся туда-туда. Потом вот это оно будет чуть-чуть играть, потому что герметик, он как бы подвижный должен быть, по крайней мере автомобильный. То, что здесь полиуретан с какой-то смесью. Возможно, надо где-то еще вот тут вот промазать будет герметиком. Я просто не знаю его свойств. Я вот отклеил вот эту вот накладку. И сейчас вырежу. Вот она, самоклеющаяся такая основа. Ну, конечно, по-хорошему сюда нужно заказать проставку, чтобы металл, это что у нас литье, не терся об металл. Так, ну вот я обрезал вот такой кусочек. Раньше он заходил дальше. В принципе, по-хорошему нужно сделать дальше и тут сделать вот такие разрезы. Но я сюда буду отдельно что-то клеить, либо подкладывать, потому что это обязательно надо, чтобы подклинить вот эти вот штуки. Я пока просто экспериментирую, поэтому, видите, вот и сюда заходит. Но обратите внимание, как только мы загибаем, здесь сразу идет такой обрез. То есть, так, ну после закрытия лишнюю чепуху вот эту можно обрезать, а торец подкрасить черным маркером, чтобы оно не торчало. Когда будем открывать, язычок будет чуть-чуть приподниматься на какие-то там миллиметры. Так, ну я вот сюда кусочки еще маленькие такие обрезки приклеил и закрыл. Обратите внимание, что здесь наоборот самое важное место, как мне кажется. Я раньше сюда ничего не клеил, но когда мы руль, так сказать, наклоняем вперед, давим, хотя давить усилием на руль не надо, то здесь как бы распирается вот этот узел и люфт прекращается, по идее. Я вот не знаю, как мне убрать вот этот скрип. То есть, когда едешь по кочкам, возможно, даже он появляется вот от этой пластикового фиксатора. То есть, просто открутить его. Вот так я сделал штуку эту. Чтобы металл об металл не терся. Чтобы здесь не барабанило, звука не было. Здесь вот такие полиуретановые шайбы стоят. Ну, короче, вот так. Так, ну что хочу сказать. В этот же день, даже когда конструкция не полностью застыла, она показала себя отлично. То есть вообще никаких звуков нету. Даже несмотря на вот эту вот типа щелкающую приблуду. То есть все на самом деле отлично. Если я захочу что-то добавить, я добавлю это в комментарии, либо в описании под видео. Всем удачи, всем пока.